Флокс костер. Автор Краснова. 1950 год. Высота 70 сантиметров. Диаметр цветка до 3,5 сантиметров. Оранжево-красный. С таким ярким глазком. Карминовым. Соцветие коническое. Очень много ответвлений. Ветвистое. Вон сколько ответвлений. И за счет этих вот ответвлений он будет долго цвести. Не выгорает. Вот такой вот яркий, пылающий. Действительно как огонек, как костер. Флокс. Немножко на некоторых вот есть такое даже белое высветление. После карминового еще белое колечко. Очень красивый флокс, яркий, нарядный.